Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесную, Тешителю души истины, и же везде совися исполняй, сокровище благих жизнеподателей. Приди и вселись в ны, и очисти нас всякие скверны, и спаси, блаже души наши. Правила веры и образ кротости, воздержание Учителя. Явите стаду Твоему, я же вещей истина. Сего ради стяжалось и смирением высокой, нищетой богатой. Отче, священноначальниче Николай, моли Христа Бога, спасися душам нашим. Возбранный чудотворчий изрядный угодничий Христов, миру всему источай многоценные милости мира и неисчерпаемые чудес моря. Восхваляйте любовью святителя Николы, ты же, як имея дерзновение ко Господу, от всяких мя бед свободи дозовути, радуйся, Николая, великий чудотворче. Ангела образом, земного сущее естеством, яви тебе все твари создати, благоплодную бы доброту души твоя провидев, приблажение Николая, научи всех вопиться тебе сице. Радуйся от утробы матери неочищенной, радуйся даже до конца священной. Радуйся, рождением своим родителей удививой, радуйся, силу душевную, аби по Рождестве явивой. Радуйся, саде земли обетования, радуйся, цвете божественного сождения. Радуйся, лозо добродетельное винограда Христова, радуйся, древо чудоточное, рая Иисусова. Радуйся, крине райского прозябения, радуйся, мира Христова благоухания. Радуйся, яко тобою отгонится рыдание, радуйся, яко тобою приносится радование. Радуйся, Николая, великий чудотворчий, видящий твоих мир излияние богомудрия, просвещаемся душами и телесы. Дивного тебя мироточца, живоносно Николай разумеющий, чудесы бы яко водами благодатью Божией сливающимися, напояющий верного пьющих Богу. Аллилуйя. Разум неуразуменный, вразумляя святей Троицы, был еси в Никее со святыми отцы, поборник исповедания православной веры. Равно бы отцу сын исповедал еси, сопресносущно и сопрестольно. Арий же безумного обличил еси, сего ради вернее научишься воспевать и тебе. Радуйся, великий благочестие столпе. Радуйся, верных прибежище граде, радуйся, твердое православие укрепление, радуйся, честное Пресвятые Троицы, на силы и похваление. Радуйся, Отцу равночестно Сына проповедовай, радуйся, Арии возбесившегося от Собора Святых отгнавой. Радуйся, Отче, Отце в славной красоту, радуйся, все богомудрых, премудрой доброта, радуйся, огненные словеса испущай ей. Радуйся, добрый стадо своей наставляй. Радуйся, яко тобою вера утверждается. Радуйся, яко тобою ересь низлагается. Радуйся, Николая, великий чудотворчий. Силою данной те свыше, слезу всяку отъялися от лица люти страждущих, богоноси отче Николая. Алчущим бы явился си кормитель, пучине мастей сущим изрядный правитель, недугующим исцеление, и всем всяк помощник показался си вопиющим Богу. Аллилуйя. Имеешь воистину отче Николая, с небесе песнь тебе воспеваемо быть, а не от земли. Как обо кто от человек возможет твоя святыни величие проповедать, но мы любовью твоею побеждаем, вопием тесицы. Радуйся образе агнцев и пастырей. Радуйся, святое чистилище нравов, радуйся, добродетели великих вместилища, радуйся, святыни чистые и честное жилище, радуйся, святилище все светлые вселюбимый, радуйся, свете златозарный непорочный, радуйся, достойный ангелов собеседничий, радуйся, добрый человеков наставничий, радуйся, правила веры благочестивые, радуйся, образе кротости духовные, радуйся, яко тобою от страстей телесных избавляемся, радуйся, яко тобою сладостей духовных исполняемся. Радуйся, Николая, великий и чудотворчий. Буря недоумения смущает ми ум, как достойно есть петь чудеса твоя, блажение Николая. Никто же бы может я исчести, аще бы и многие языки имел, и глаголы тебе схотел. Но мы дивно Богу в тебе прославившемуся, дерзаем испевать. Аллилуйя. Слышавши богомудрие Николая, ближний, дальний, величие чудес твоих, яко по воздуху, легкими благодатным крылами навыклась сущих бедах предварять. Скоро от тех избавляя всех, вопиющих тебе таковая. Радуйся избавление от печали, радуйся подаяние благодати, радуйся нечаемых зол прогонителю, радуйся желаемых благих насадителю. Радуйся
скорый утешитель в беде сущих, радуйся, страшный наказатель обидящих, радуйся, чудес пучина Богом излиянные, радуйся, законы Христовы скрижали богописанные, радуйся, крепкой падающих возведение, радуйся, правое стоящих утверждение, радуйся, яко тобою всякая лесть обнажается, радуйся, яко тобою всякая истина сбывается. Радуйся, Николая, великий чудотворче. Богатечная звезда явилась сей, наставляя по морю плавающим люти. Им же смерть предстояши вскоре иногда. Аще небо ты пристал сей призывающим тебя в помощь. Чудотворче, святый Николая, уже бы не стыдно бесам летающим и погрузите корабли хотящим запретив, отгнал еси их. Верной же научилась и спасающему тобой Богу взывать. Аллилуйя. Видящие отроцы, на брак скверны нищеты ради уготовны, великой твоей к нищим милосердие, приблажение отче Николы, егда старцу, родители их. Ночью узельцы три злата таяся подал еси, сама госа черми избавляет падение греховного. Того ради слышишь от всех сица, радуйся, милости превеликое сокровище, радуйся промышлению о людях приятелище, радуйся пище и отрады к тебе прибегающих, радуйся хлебе неснедаемой алчущих, радуйся богатство бедно живущих на земле Богом данные, радуйся воздвижение скорое убогих, радуйся быстрых нищих услышания, радуйся скорбящих, приятное попечение. Радуйся трех дев, непорочный невестителю. Радуйся чистоты, усердный хранителю. Радуйся ненадежных надеяния. Радуйся всего мира наслаждения. Радуйся, Николая, великий чудотворчик. Проповедуй ты мир, весь тебе приблажение Николая, скорую беда заступника. Яко многожды во едином часе по земли и по морю путешествующим и плавающим, предваряя пособствующим. Купно всех озных сохраняя, вопиющих Богу, аллилуйя. Воссиял еси свет животный, избавление нося воеводам, неправедную смерть приятие имущим, тебе, добрый пастырь Николай призывающим. Егда вскоре явился во сне цареве, устрашил еси его, сих же неврежденных отпустите, повелел еси. Сего ради с ними купны и мы, благодарственно вопиемте, радуйся, усердно призывающим тебя помогая. Радуйся от неправедного убиения избавляй, радуйся от лестной сохраняй клеветы, радуйся неправедной разрушай ей советы, радуйся растерзай лжу яко паучину, радуйся возношай славно истину, радуйся неповинных от уз разрешения, радуйся и мертвецев оживления, радуйся проявителю правды, радуйся помрачителю неправды, радуйся яко тобой неповинней избавленней от меча, радуйся, яко тобой насладившийся света. Радуйся, Николай, великий чудотворчий. Хотя богохульное, еретическое отгнать злосмрадие, миру воистину благовонное таинственно явился еси Николай. Люди мирейские упасал еси, весь мир своим благодатным миром исполнил еси. И от нас уба, богомерзкое, греховное злосмрадие отжени, да благоприятно Богу вопием. Аллилуйя. Нового тяноя, наставника ковчега спасительного разумеем, отче святый Николая, бурю всех лютых, разгоняющего направлением своим, тишину же божественно приносящего, вопиющим таковая. Радуйся, обуреваемых тихое пристанище, радуйся утопающих известное хранилище, радуйся плавающих посреди пучин добрый кормчий, радуйся треволнение морское уставляющий, радуйся привождение сущих вихрях, радуйся согреяние сущих во мразях, радуйся сияние, скорбный мрак разгоняющий, радуйся светило, вся концы земли просвещающая, радуйся от бездны греховной человеки избавляя, радуйся в бездну адскую сатану вергая, радуйся, яко тобой дерзновенно бездну милосердия Божия призываем, радуйся, яко тобой от потопа гнева избавшись, мир с Богом обретаем, радуйся, Николай, великий чудотворче. Странное чудо является притекающим к тебе блажение Николы, священной твоей церкви. В ней бы и малые моления приносящих, верих недугов приемлем исцеление. Аще токмо по Бозе упование на тебя возложим, верно вопиюще. Аллилуйя. Весь еси, всем помощник воистину, богоносе Николы, и собрал еси вкупе вся прибегающих к тебе, як освободитель, питатель, врач скорый всем земным. На похвалу всех подвязай вопите тебе сицы. Радуйся,
всяких исцелений источничи. Радуйся, люди страждущим, помощничи. Радуйся, заре, сияющим на щегреховной блуждающим. Радуйся, росу неботочной, зною трудов сущим. Радуйся, подавая требующим благо устроения. Радуйся, уготовляя просящим изобилие. Радуйся, многожды прошение предваряя ей. Радуйся, старым сединам силу обновляя ей. Радуйся, многих заблуждений от пути истинного, обличителю. Радуйся, тайны Божьих, верный служителю. Радуйся, яко тобою зависть попираем. Радуйся, яко тобою благонравное житие исправляем. Радуйся, Николая, великий чудотворче, всякие утоли болезни, великий наш заступниче Николая, растворяя благодатное врачевание, услаждающее души наши, сердца же, веселящиеся всех, усердных помощь твоя притекающих, Богу живопиющих, аллилуйя. Ведь иисуи мудренные, нечестивых, видим тобой посрамленные, богомудрие отче Николы, Ария Бахульника, разделяющего божество, и Савелий, смешающий святую Троицу, препрел. Нас же во православии укрепил еси, Сегурати вопием тесица, радуйся щите, защищая благочестие, радуйся мечу, посецая злочестие, радуйся учителю божественных велений, радуйся губителю богопротивных учений, радуйся лестнице Богом утвержденной, ей же восходим к небеси, радуйся покрови Богом сданной, им же покрываются мнози, радуйся немудрых умудривай твоими словесы, радуйся ленивых подвигнувай твоими нравы. Радуйся светлости заповедей Божьих неугасимая, радуйся лучи оправданий Господних пресветлые. Радуйся, як учением твоим сокрушаются еретические главы. Радуйся, яко тобою вернее сподобляется славы. Радуйся, Николае, великий чудотворчий, спасти хотя душу, плоть твой духове покорилась воистину, отче наш Николай, молчами бы прежде и бореньми с помыслы деянию богомыслие приложил еси, богомыслием же разом совершенств ожал еси, им же дерзновенно с Богом и ангелы беседовал еси, всегда вопиюще, аллилуйя. Стена еси похваляющим при блажении чудеса твоя, и всем к заступлению твоему прибегающим, тем же и нас, добродетели у Богих от нищеты, напасти, недугов и нужд различных освобождай, вопиющихся с любовью таковая. Радуйся от убожества вечного изыманий, радуйся богатство нетленное подавай, радуйся брашно, не гиблющее, алчущим правды, радуйся питие неисчерпаемое, жаждущим жизни, радуйся от мятежа и брани соблюдай, радуйся от уз и пленения освобождай. Радуйся при славных бедах заступниче, радуйся при великих напастях защитниче, радуйся многих от погибели исхитивай, радуйся бесчисленных неврежденно сохранивай, радуйся, яко тобою лютой смерти грешней избегают, радуйся, яко тобою жизнь вечную кающиеся получают, радуйся, Николая, великий чудотворче, пение Пресвятей Троицы паче иных принеслися приблажение Николая умом, словом и делом. Многим бы испытанием правоверное повеление уяснил еси, верою, надеждой и любовью наставляя настроиться едину Бога успевать. Аллилуйя. Светозарную лучу вам радца жития сущим неугасимо, видим тя, Богом избранней отче Николы. С невещественным бы ангельскими светы беседуешь о несозданном троическом свете. Верно же души просвещаешь, вопиющаяся таковая. Радуйся озарению трисолнечного света, радуйся денице незаходимого солнца, радуйся свеще божественным пламенем возженное, радуйся, як угасилось бесовский пламень нечестия, радуйся доброзрачное света евангельского сияния, радуйся молнии ереси пожигающей, радуйся громе устрашающей соблазняющей, радуйся истинного научителя разума, радуйся таинственного изъявителя ума, радуйся, яко тобой попрася поклонение твари, радуйся, к тобой научихомся поклоняйтесь Творцу в Троице, радуйся, Николая, великий чудотворче, благодать данную тебе от Бога сведущий, радующийся твою память празднуем подолгу, преславный отче Николай, и к чудному заступлению твоему вседушно притекаем. Преславный же твоих деяний, яко песка морского и множество звездных из частей немогущих, недоумением объятий бывшего пьем к Богу. Аллилуйя.
поющий Твоя чудеса, и восхваляем Тебя, все блаженни Николы. Тебе бы, Бог Троица прославляемый, дивно прославися, но аще по премногу составленные от души псалмы и песни приносим Ти, чудотворче святый, ничтоже творим равно дарование чудес Твоих. Им же удивляющийся, упием Тебе таковая. Радуйся, Царя царствующих и Господа господствующих служителю. Радуйся, служители Его небесных, сожителю. Радуйся, людям верным поможение. Радуйся, рода христианского, возвышение. Радуйся, победы тезы именитой. Радуйся, венченосче нарочитый. Радуйся, всех добродетелей зерцала. Радуйся, всех притекающих Тебе крепко изобрала. Радуйся, по Боге и Богородице, все наши упования. Радуйся, телес наше здравие и душ спасения. Радуйся, яко Тобою от вечной смерти освобождаемся. Радуйся, яко Тобою бесконечной жизни сподобляемся. Радуйся, Николая, великий чудотворчий. О, пресвятый и пречудный отче Николая, утешение всех скорбящих, нынешнее наше, прими приношение. И от гиены избавитесь нам, Господу, умоли, благоприятным Твоим ходатайством. Да с Тобою воспеваем. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О, пресвятый и пречудный отче Николай, утешение всех скорбящих, нынешнее наше, приими приношение, и от гиены избавись нам, Господу, умоли, благоприятным Твоим ходатайством, да с Тобою воспеваем. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О, пресвятый и пречудный отче Николай, утешение всех скорбящих, нынешнее наше, приими приношение, и от гиены избавись нам, Господу, умоли благоприятным Твоим ходатайством, да с Тобою воспеваем. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ангела, образом земного сущего естеством, яви Тебе все твари Создатель. Благоплодную бы доброту души Твоя провидев, приблажение Николая, научи всех вопить о Тебе сицы. Радуйся, от утроба Матери неочищенной. Радуйся даже до конца священной. Радуйся рождением своим родителей удививый. Радуйся силу душевную Аби по Рождестве явивой. Радуйся саде земли обетования. Радуйся цвете божественного сождения. Радуйся лоза добродетельная винограда Христова. Радуйся древо чудоточное родя Иисуса. Радуйся крине райского прозябения. Радуйся мира Христова благоухания. Радуйся, яко Тобою отгонится рыдание. Радуйся, яко Тобою приносится радование. Радуйся, Николае, великий чудотворчий, возбранный чудотворчий и изрядный угодничий Христов, миру всему источая многоценные милости мира и неисчерпаемые чудес моря. Восхваляю Тебя любовью, святитель Николая. Ты же, як имей дерзновение ко Господу, от всяких мя бед свой дозову Тебя. Радуйся, Николая, великий чудотворчий, ко святителю и чудотворцу Николаю. С умилением сердец наших помолимся, святителю отче Николая, моли Бога о нас. О, все святые Николаи, угодничий преизрядный Господень, тепло наш заступничий, везде в скорбях скорый помощничий, помоги мне грешному, унылому, настоящим всем житии. Умоли Господа Бога даровать имя оставление всех моих грехов, или косогреших от юности моя. Во всем житие моем, делом, словом, помышлением, всеми моими чувствами, и в исходе души моя помози мне окаянному. Умоли Господа Бога все твари свидетели, избавить меня от воздушных мутаств и вечного мучения. Да всегда прославляю Отца и Сына и Святого Духа и Твое милостивное предстательство, ныне и присно и во веки веков. Аминь. О, все благие отче Николая, пастыри и учители всех, верую притекающих к Твоему заступлению и теплые молитвы Тебе призывающих, скоро подщись, избави Христово стадо от волков губящих Е, и всякую страну христианскую огради и сохрани святыми Твоими молитвами от мирского мятежа, труса, нашествия наплеменников, междоусобной брани, от глада, потопа, огня, меча, напрасной смерти. И як же помиловал еси трех мужей в темнице сидящих, и избавил еси их царева гнева и посечения мечного, так и помилуй и мне умом, словом и делом восьми грехов сущих. Избави меня гнева Божий и вечной казни, яко да Твоим ходатайством и помощью, своим же милосердием благодатью, Христос Бог, тихое и безгрешное житие даст мне пожить веце сем, избавит меня шуи восстояния, сподобь же деснага со всеми святыми.
Аминь. Слава Тебе, Христе Божий. Упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитв ради Пречистой Своей Матери, и жил святых Отца нашего Николая, архиепископа Мирликийского Чудотворца всех святых. Помилуй Ты, спаси нас, яко благ и человека любит. Аминь.